сальниками здесь все. Эта сторона готова. Крепление у меня в гараже, так что крепление в гараже будет собираться здесь. Не буду. Надо собирать поршневую. Так. Опа. Поршневая будет интереснее. Так. Цилиндрик. Поршенек. Кольца в цилиндре. Ого. Есть палец из топора. Так. О, хорошо. Мешает. Отлично. Класс. Так, теперь его надо впрессовать. Поршень. Поршень будем греть. Так. Ой. Пошел подготовлю пока плиту. Поршень на плите греется, сейчас попробуем. Что у нас, конечно, с этого выйдет, не знаю. Так, пошел я за поршень. Горячий, пахнет. Давай, давай. Ну что ж ты застрял, ё***. Я его перегрел, наверное. Очень горячий поршень. Давай, давай, давай. Все, наверное, уже горит. Так, поршень зашел. Снимаем арматуру. О, сейчас изолента будет вонять, бляха-муха. Отлично. Как раз палец по центру стал, то что надо. Пускай остывает. Так. Поршень на месте. Ставим колечки. Колечко с меньшим зазором вниз.
Есть. Прокладочку самодельную из паранита одеваем. Да, канал не совпадает звездец, как ужас. Опа. Вот это самое веселое. Так, одно колечко есть. Есть. Может, закапнуть. А? Опа. Все хорошо. Отлично. Так, поставлю параметровую прокладочку. Пока. Что-то не вылазит. Подрежем. Отлично. Так, а вот. Есть.
швейну. Так, головка. Наверное, 19. Угу. Возьму на 17. Так. 4 гаечки. Толстовку не взял тоже. Так. Вот. Головочка на 17. Наживляем. Тяжело идет. Пока достаточно. Так, ну пока все. О, тяжелый уже. Опа. Карбюратор без крышечки.